Ошибки во время ремонта, после которых приходится все ломать и делать заново. И самое частое — это не использовать уровень. Прикрутил полку на глаз, посмотрел издалека, висит криво, делаешь новое отверстие, тем самым испортил стены. Вторая ошибка — не посмотреть, где у тебя проходит электрика и сантехника. Вкручиваешь саморез, а по итогу комнату оставил без электричества, а в ванне началась новая течь. Третья ошибка — не подумал наперед. И вообще делаешь ремонт без плана и сметы. Возвел стену из гипсокартона, а потом решил прикрепить к ней телевизор, и он у тебя отвалится. Сделал криво и подумал, и так сойдет. Но это и так сойдет будет преследовать тебя всю жизнь в твоем новом ремонте.